Здравствуйте. Мы выложили на 2 этажах кирпичную каминопечь, на 1 этаже кирпичную лежанку с отдельной топкой, где мы только что сейчас с вами были, и поднялись на 2 этаж. И видим точно такую же печь-камин на 2 этаже, который стоит на печи 1 этажа. Принцип работы здесь такой же. Единственное, только что вместо духового шкафа, который имеется на 1 этаже, заказчику было предложено тоже один из 3 вариантов, и он выбрал сушильную камеру, которую мы видим. По ширине она 25 сантиметров и глубиной 25, в которой можно посушить в летний период грибы и ягоды. Регулируем мы режимы задвижкой, все то же самое, что и на 1 этаже. То есть все очень просто. Если мы задвижку открыли, то мы можем посидеть у открытого огня и погреться лучистым теплом камина. Чтобы переключить на зимний режим, надо закрыть трубочную дверцу. Задвижку летнего хода каминного, так называемого, мы тоже закрываем. И дым пошел у нас, Бога заходим уже. 1,5 часа работы, и мы находимся в помещении как минимум сутки. С правой стороны мы с вами увидим 2 задвижки. Правая задвижка к стенке. Это у нас задвижка, которая работает от изделия 1 этажа. То есть печи камина и кирпичной лежанки с отдельной топкой. И левая задвижка у нас работает для 2 этажа, где мы находимся, для печи камина, которая у нас открыта при работе печи. При каминном режиме, при зимнем режиме она открыта. Когда все дрова прогорели, угли погасли, мы задвижку левую закрываем, для того, чтобы сохранить в самом изделии тепло. Имеются прочные дверцы, где мы сажу чистим. У нас она сбоку, с правой стороны, внизу 2 штуки, и с левой стороны еще 2 штуки. Мы увидим здесь боров, приступок так называемый. Это у нас так называемая рассечка. То есть изделие было сделано таким образом, что топится у нас 3 изделия, еще раз, если повторюсь, одновременно все 3 изделия. И причем выходит у нас дымовая труба над кровлей. 1 канальная труба с 1 каналом. Еще не каждый печник, как бы поставив ему задачу, чтобы все 3 изделия топилось одновременно, сможет это сделать. Потому что простой вариант, да, оказалось бы, сделать 3 трубы для каждого изделия. У нас получилась 1 труба при выходе над кровлей. И все изделия работают одновременно. То есть здесь у нас сделана рассечка, 2 канала для 2 изделий с 1 этажа поднялись на 2 этаж, и здесь мы свели в единый канал. И затем уже за печкой мы увидим одноканальную трубу, которая пошла у нас за печкой 2 этажа, одноканальная, и поставлена задвижка, которую мы с вами только что, да, недавно увидели. Правую задвижку, это у нас как раз задвижка у нас для 2 изделий не 1 этажа. И над этими 2 задвижками у нас пошла еще 1 рассечка. И только у крыши эти 2 канала соединились. И на улице, мы сейчас выйдем на улицу, увидим, у нас вышла одноканальная труба. Спасибо.